Вот почему именно помидоры дают такую реакцию? Это растение почистит печень, это растение выведет токсины. У нас это аллергический ринит или все-таки мы заболели ОРВИ в легкой форме? Я вот раньше ел яблоки, а теперь не могу. Цветение березы. Что делать человеку? Уезжать из страны? Аллергология – это не так все однозначно. Всем привет! Это подкаст «Еще зеленые» компании Syngenta. Меня зовут Оксана Сердечная, я агроном и автор блога о садоводстве Задача Project. Этот подкаст мы делаем для того, чтобы выращивать растения дома и на даче вам было легко, и вы точно знали секреты успеха. Сегодня в выпуске мы подробно поговорим об аллергиях. По данным опроса ВЦИОМ, четверть россиян сталкивались с иммунными реакциями на цветение растений. И именно в апреле начинается тяжелая пора для всех аллергиков с зудом, чиханием и кашлем. В этом выпуске мы узнаем, как распознать аллергию на ранних этапах, какие растения являются самыми сильными триггерами, а кто совершенно безобиден для аллергиков, как подготовиться к сезону цветения, а главное, возможно ли совмещать аллергию с любовью к растениям, даче и огороду. А поможет мне в этом разговоре Ксения Гунина, аллерголог-иммунолог и педиатр, автор блога «Доктор Гунина». Ксения, добрый день! Всем здравствуйте! Ксения, спасибо, что пришли к нам в гости, и хотелось бы, конечно, узнать, какие у вас отношения с растениями, или есть ли у вас дача, или какие-то домашние растения. К большому сожалению, моему отношения с растениями у меня не очень дружелюбные, больше с животными. Живут те растения дома, которые максимально неприхотливые и не требуют частого полива, и в основном ухаживает за ними мой муж. Ксения, расскажите, почему вы выбрали именно эту специальность в медицине? Я проходила интернатуру на отделение аллергологии и иммунологии. У меня был курс, и мне очень понравилось, что ты работаешь как детектив. Ты сопоставляешь клинические симптомы, тебе очень важно подробно узнать анамнез. Это что такое анамнез? Это история самого заболевания и пациента. И только благодаря составлению этого пазла ты сможешь определить точный диагноз, плюс при помощи диагностики. И это мне очень понравилось, очень заинтересовало. Плюс у моей мамы аллергический ринит, и она всю мою осознанную жизнь с ним мучилась, кстати, с сезонным аллергическим ринитом весной. И мне тоже было интересно, чем же я могу ей помочь. А какая самая частая причина аллергии, с которой к вам приходят пациенты? Как раз-таки, если мы говорим именно об аллергии, то это сезонная аллергия на пыльцу березы. Сезонный аллергический ринит, конъюнктивит и бронхиальная астма иногда. То есть, так или иначе, все равно вас жизнь связала с растениями, даже если говорить не про дом и уход за ними, да, а непосредственно на работе. То есть вы косвенно связаны с растениями. Да, естественно. Ксения, расскажите нам, пожалуйста, как распознать аллергическую реакцию на ранних стадиях, потому что бывает, у человека нет аллергии в прямом смысле слова, но начинаются по весне какие-то чихания, какой-то зуд. Какие симптомы говорят точно о том, что у нас началась аллергия? Во-первых, мы не можем утверждать на 100%, но те симптомы, которые могут человека насторожить, и если мы говорим именно о респираторной аллергии, у нас же разные типы аллергии бывают. Бывает пищевая аллергия, бывает респираторная, это та, которая со стороны дыхательных путей. Если мы говорим именно о таком типе аллергии, то да, действительно, чихание частое, залпом, зуд в носу, так называемый аллергический салют, это движение подтирания ладонью кончика носа частое, а также длительные риниты, длительные постназальные затеки. И ринорея – это стечение из носа, оно может как вперед происходить, так и по задней стенке. Могут нас насторожить. И также зуд в глазах. То есть обычно, если мы говорим про сезонные явления, те, которые на пыльцу, то они сопровождаются более яркими признаками именно выраженности зуда. То есть, человек начинает еще к этому не только нос чесать, но и глаза чесать. Но также не забываем, что также может проявляться обычная респираторная вирусная инфекция. Только разница в чем? В том, что от респираторной вирусной инфекции мы поправляемся в течение 2 недель, а вот аллергический ринит – это заболевание хроническое. И либо оно будет повторяться, симптомы будут повторяться каждый сезон,
но также оно будет протекать дольше, чем 2 недели. Да, как правило, хотя бы месяц. Но вот с точки зрения обычного человека, если начался зуд и чихание, мы же не можем ждать 2 недели, чтобы понять, у нас это аллергический ринит или все-таки мы заболели ОРВИ в легкой форме. Вот что делать? Идти сразу к врачу, сдавать пробы на аллерген, или все-таки можно как-то понять, что это действительно аллергия началась? Нет, ни в коем случае не надо прям при первых симптомах бежать к врачу, надо немножечко подождать, нос попромывать обычными солевыми растворами и просто подождать, посмотреть за своим самочувствием. Если плюс к этому есть недомогание, небольшая ломота в теле, температура, то это просто проявление вирусной инфекции. Ну а если, например, это уже не первый сезон происходит, и вы уже замечаете какую-то прям последовательность, закономерность, да, то, конечно, стоит обратиться к врачу, чтобы вам назначили симптоматическую терапию, чтобы вы не страдали от этих симптомов. Что, в принципе, такое аллергия? Если простым языком, то это неправильная работа иммунного ответа. То есть, как я объясняю своим пациентам, вот представляете, едет поезд по рельсам, и вот этот поезд, ему надо повернуть, стрелки перевести направо рельсов, а он взял и стрелки перевел налево. Случайно. И поехал не по тому пути. И в связи с этим такой особенный иммунитет начинают вырабатывать антитела к тем веществам, обычно это белковые структуры. Может быть пыльца, да, может быть какой-то пищевой белок, может быть эпителий животных или клещей домашней пыли, или спор плесени. Он начинает вырабатывать к этим белковым структурам антитела, которые болтаются у нас в крови. И в какой-то определенный рандомный момент, не обязательно с рождения, а может быть и в 30, и в 50, к сожалению, они начинают подсоединяться к тучным клеткам. Но это один механизм, который чаще всего, да, мы можем описать. И эти тучные клетки начинают выбрасывать гистамин активно, что провоцирует и зуд, и чихание, и отек, и насморк, то есть все симптомы. Примерно такой же механизм есть и при пищевой аллергии немедленного типа. Это когда, например, в фильмах, да, показывают, человек ест креветку, такой, ой, не, случайно что-то поел, и он говорит, а что там была креветка? И начинает сразу же чуть ли там не задыхаться, а отекать, покрываться красными пятнами, да? Это примерно такой же механизм, только именно пищевой аллергии. А вообще типов аллергии не только 2, но глобально для пациентов, чтобы их не запутать, мы делим их на 2. Это немедленные реакции и замедленные реакции аллергические. Немедленные – это то, что я сейчас описала. Они, если мы говорим про пищевую аллергию, ограничиваются обычно 2 часами. При респираторной аллергии это контакт с аллергеном и уже достаточно быстрые проявления. А замедленные – это то, что проявляется со стороны желудочно-кишечного тракта. Там тоже бывают свои типы аллергии. То, что может проявляться в формате тяжелого течения атопического дерматита, это проявление с кожей, но отдельно атопический дерматит – это не равно аллергия. То есть аллергология – это, не, знаете, одним словом, это не так все однозначно. То есть трудности и для объяснения пациентам природы их заболевания, и, знаете, всю теорию даже за 1 час я, к сожалению, вам не смогу объяснить. Если разделять все-таки аллергию на пищевую и респираторную, очень часто возникает реакция на растения, которые мы едим, да, на пищу, которую мы едим. И бывают такие растения с грядки, которые могут вызывать аллергию. Вот какие растения в этом отношении опасны? Что мы можем у себя вырастить на грядке, что может привести к появлению аллергии? Я бы не стала так демонизировать все-таки растения сразу же, да, что есть какие-то опасные, которые точно вызовут аллергию, а есть какие-то безопасные, которые точно не вызовут аллергию. Такого нет. То есть все индивидуально получается, да? Да. Да, в теории аллергию может вызвать любое белковое вещество, на которого по какой-то причине у человека выработались антитела. Но если мы говорим про частоту возникновения, да, аллергических реакций и пищевые аллергены берем, то напомню, что чаще всего пищевая аллергия – это история детская. У взрослых тоже бывает, но чаще все-таки этим страдают дети при введении первого прикорма, ток-ток когда. И это все-таки, давайте будем брать
8 аллергенов, и это то, что не растет у нас на грядке. Да? Это белок коровьего молока, белок яйца, то, что многие знают, это орехи, арахис, пшеница, морепродукты, рыба, соя. То есть, вот сейчас уже расширили этот список, да, и сейчас еще, из растений, если взять туда, то это люпин и горчицу включили, сельдерей еще туда включили. Но не выращивать эти продукты у себя на грядке только потому, что в теории они там могут вызвать у кого-то аллергию, это глупо, да. И для профилактики аллергии, особенно в детском возрасте, мы наоборот рекомендуем пациентам как можно раньше с разрешенного возраста ввести все аллергены, да, с 6 месяцев мы можем вводить прикорм детям, соответственно, мы им рекомендуем вводить все распространенные аллергены, чтобы как раз-таки у них пищевой аллергии не случилось. Ксения, а есть ли какие-то растения совершенно гипоаллергенные, которых не стоит бояться и спокойно можно выращивать и дома, и на даче? По поводу гипоаллергенных продуктов, растений, животных, это все распространенный миф. Не бывает гипоаллергенных, на самом деле, продуктов или растений. В теории любое, еще раз повторюсь, белковое вещество может спровоцировать аллергию. Но надо понимать, что, каким образом? Если мы говорим про респираторную аллергию, да, то это то, что пылит, то, что передает свою пыльцу по воздуху. Да. Вот, например, почему комнатные растения в большинстве случаев не провоцируют аллергию респираторную у людей, хотя круглый год они с ними находятся, да, с этими комнатными растениями. Потому что они не выделяют такое количество пыльцы, и вообще их же как те, что цветут, их опылять должны шмели, там, да, насекомые, да. Вот. И они не выделяют такое количество пыльцы, чтобы она распространялась по всей нашей квартире и оседала на наши слизистые и вызывала симптомы респираторной аллергии. При употреблении внутрь, я говорю, что у некоторых людей могут быть на специи аллергические реакции пищевые, но, опять-таки, из-за этого не выращивать, и не пробовать вообще, это глупо, да, то есть все очень индивидуально, но прям на 100% сказать, что есть растение, на которое точно у вас не будет аллергии, нет, не могу так сказать. А вот если у человека выявили аллергию на какой-то вид растений, что ему делать дальше? Исключать полностью растения из своей жизни? А если, допустим, на березу, на цветение березы, что делать человеку? Уезжать из страны, дождаться, когда береза перестанет цвести? Касаемо цветения березы. Конечно, необходимо обратиться к аллергологу и запланировать аллерген-специфическую иммунотерапию. Что это такое? Это приучение организма не реагировать на аллерген. Такая АСИД, аббревиатура, терапия, она у нас существует не ко всем подряд растениям. Да? Вот как приходят пациенты и говорят, мы хотим понять, на что у нас аллергия. Давайте мы сдадим тест на 250 аллергенов, да, который у нас там аллергочип есть, чтобы разобраться. Я говорю, да мне не нужен аллергочип, вы мне расскажите, в какой сезон у вас проявления, какие проявления, и повторяются ли они регулярно. Да? Этого уже в целом будет достаточно для понимания. Потому что у нас в сезоне есть доминирующие растения, которые чаще всего провоцируют аллергию. И остальные растения, которые в этот же сезон цветут, они молекулярным составом похожи на это растение. Например, береза – это главный аллерген. Если мы берем нашу полосу, да, где я живу, а не более южную, то это главный аллерген, который провоцирует симптомы респираторной аллергии. Соответственно, у человека, у которого есть аллергия на березу, может быть аллергия и на лещину, и на ольху, да, то есть на все, что начинает цвести в этот сезон из деревьев. Дальше, если мы берем июль, до середины августа где-то, это начинается сезон луговых трав. Главный вредитель среди них является тимофеевка. Но молекулярный состав, ежи, мятлика, тоже похож на эту траву, да? И что мы этой терапией делаем? Мы приучаем организм не реагировать на пыльцу при помощи специальных подъязычных капель, которые человек себе начинает закапывать от примерно середины декабря до окончания сезона цветения, несколько сезонов подряд, обычно 3-5. Это, в принципе, самое главное, чем может помочь аллерголог пациенту. Но, опять-таки, надо понимать, что заболевания, именно все аллергические заболевания, они хронические. То есть аллергический ринит, конъюнктивит, бронхиальная астма – это хроническое заболевание.
И перерасти его невозможно. Оно может уйти в ремиссию, а может и не уйти в ремиссию. И поэтому аллерголога задача сделать так, чтобы человеку, во-первых, было жить комфортно, а во-вторых, как можно быстрее увести его в ремиссию, если у нас есть такие возможности. Избегать контакта с березой вы не сможете, потому что пыльца у нас на тысячи километров распространяется. Да? Почему пациенты, еще даже когда ничего не растаяло, уже начинают иногда ощущать симптомы аллергического ринита и конъюнктивита, потому что уже первые заносы пыльцы происходят. Поэтому бегать от пыльцы не имеет никакого смысла. Проще именно облегчить себе жизнь при помощи вот этой осид-терапии. Я знаю, на юге очень сильная аллергия в августе у всех на амброзию. Это прям страшное растение, которое для многих вызывает просто такие риниты аллергические. Плюс еще пыльца вызывает ожоги на коже. И в детстве мы очень часто бегали по траве. Я с Северного Кавказа. Вот, в детстве мы очень часто бегали по траве и потом чесались просто как сумасшедшие. У кого-то даже были волдыри потом на коже. Да, такие растения действительно существуют, которые усиливают фоточувствительность кожи. Там, например, борщевик. Да, я думаю, что все садовники о нем знают, да, о том, что надо очень быть аккуратным. Я, кстати говоря, еще хотела дополнить по поводу безопасности для садовников не только касаемо контакта с растениями, да, что вот есть там какие-то опасные растения, а еще контакта с почвой. И напомнить садовникам о том, что необходимо регулярно делать ревакцинацию от столбняка. Это очень важно, потому что через микротрещины на ваших руках, а даже если иногда вы работаете в перчатках, все равно песок, да, потом вы перчатки снимаешь, а все руки в грязи, в песке, могут попадать споры столбняка. При определенных условиях они начинают размножаться и вызывать такое заболевание, как столбняк, очень опасное. Поэтому каждые 10 лет не забывайте ревакцинироваться. Вот вакцина называется АДСМ от дифтерии и столбняка, но еще есть вакцина Адасель, которая еще и коклюшный компонент туда включает. Я рекомендую ее делать. И тут важно сказать, что такие решения все равно лучше принимать вместе со своим врачом с учетом вашей ситуации. Так, а если говорить вот про такой кратковременный триггер, допустим, подарили лилии или какие-то цветы в срезке, на которые у человека аллергия, а вот что с ними сделать? Их просто выкинуть или просто переставить в другую комнату, там, выпить таблетку от аллергии и любоваться цветением их? Как быть? В целом, скорее всего, от такого кратковременного контакта, сколько они там стоят, да, дней 5, наверное, максимум. Ничего страшного не будет, если вы симптоматическую терапию примете и уберете их в другую комнату и будете наслаждаться их видом издалека. Ксения, все-таки возвращаясь к дачному вопросу, мне хотелось бы поговорить про растения, которые в сезон у нас могут вызывать аллергию в открытом грунте или в теплице. Вот у меня, в частности, и у моих коллег, я знаю, есть аллергия на ботву томатов. Когда мы начинаем их пасынковать, убирать пасынки, листья, начинается просто что-то страшное. Сок от листьев, если попадает на кожу, во-первых, имеет очень специфический такой ярко выраженный запах листва томатов, и сок, он очень такой достаточно концентрированный и вызывает тоже раздражение очень сильное, и чихание, и слезотечение. И вот я долго не могу в теплице, допустим, находиться, когда я обрываю листву или пасынки. И потом обязательно иду, промываю глаза, умываюсь, сразу иду в душ, все себя смываю, потому что очень сильная реакция организма идет. Я знаю, что у моих коллег, кто занимается садоводством, тоже такая же реакция. Вот почему именно помидоры дают такую реакцию? Это хороший вопрос. Вероятнее всего, все-таки та реакция, которую вы описываете, она больше в виде раздражения, именно контактного раздражения, потому что действительно, да даже сам сок томата может вызывать просто контактные раздражительные реакции на кожу. Вот у детей, например, очень чувствительная кожа, им когда в прикорм томаты вводят, у них сразу там лицо краснеет, пятна какие-то появляются. Вот это не истинная аллергическая реакция, это просто контактный раздражительный дерматит. Но другой еще бывает вариант. Например, когда у человека есть аллергия на какую-то пыльцу, то его организм может путать молекулярный состав похож, например, пыльцы луговых трав или сорных трав, на именно пыльцу томата, да даже на сам томат.
по молекулярному составу. И когда у человека есть истинная аллергия на пыльцу, у него может случаться перекрестная, это называется, аллергия на некоторые фрукты и овощи. Ну, вот наиболее типично, ярко распространенная, это перекрестная аллергия, например, березы и косточковых фруктов. Почему многие пациенты говорят, я вот раньше ел яблоки, а теперь не могу. Ну, у меня чешется рот, першит в горле. Иногда может появляться ринит и конъюнктивит прямо при употреблении этих продуктов. Это потому, что в этот момент ваш организм думает, что вы едите не яблоко, а пыльцу березы. А если говорить про плоды томата, то получается тоже у нас организм реагирует на какую-то другую пыльцу в момент поедания? Может. В теории может, а иногда еще бывают просто контактные реакции даже слизистой полости рта. Например, у человека может быть географический язык, либо, в принципе, чувствительная полость рта, и употребление томатов, он может после этого испытывать жжение во рту, даже какой-то минимальный зуд иногда, или щипание выраженное, отек небольшой может быть языка. Это тоже может быть вариантом просто контактной реакции на сам томат. Причем такой человек иногда может сказать, вот у меня на черри вот такая реакция есть, а вот я там какой-нибудь обычный помидор возьму большой, у меня такого не будет. И такое бывает. А может быть, если у человека при этом уже он описывает симптомы сезонного аллергического ринита и конъюнктивита, да, мы можем подумать о том, что у него может такой вот вариант перекрестной аллергии. А не наоборот, да, что вот у человека только на томаты есть реакция, значит, ему надо срочно найти аллергический ринит, а что он у него точно есть. Нет, не точно. Контактная реакция при, например, контакте сока или вот тех же, да, что там на листьях выделяется, пыльцы с кожей. Да. При этом, чем мы можем себе помочь? Вот то, что вы и делали. Умыться, помыть руки, посмотреть, да, что там на руках в итоге образовалось что-то или нет. Иногда пациенты обращаются, нам приходится назначать гормональный крем, который противовоспалительным эффектом обладает, чтобы вот этот контактный дерматит убрать. Если это симптомы там, со стороны носа, глаз, то, как правило, просто умывание помогает облегчить симптомы, и больше ничего нам не приходится делать. Если это аллергическая реакция, то, ну, давайте там берем, да, на те же томаты. Во-первых, подтверждать ее, искать именно антитела к томатам. Ну, какой смысл в этом, да? Если мы ОСИД-терапию на томаты назначить не можем, да? Мы можем что человеку предложить? Ограничить контакт по возможности и использовать симптоматическую терапию, да, если такое случилось. Что к этой симптоматической терапии относится? Если мы говорим именно про симптомы со стороны носа и глаз, это выпить антигистаминное, например. Выпили антигистаминное, заметили эффект, окей, а можно антигистаминные симптоматически принимать ну, без ограничений, просто тут зависит от того, насколько качество жизни пациента меняется. Да? Если он там каждый день ходит в эту теплицу, каждый день у него симптомы ринита, конъюнктивита, ну, это не дело, да, то тут тогда надо будет подумать все-таки вместе с аллергологом, авось, может, там вообще не в этом проблема, а потому что человека сезон начался, да, весенний, или там, когда вы томаты выращиваете, и это вообще связано с пыльцой все-таки, а не с томатами. Такое тоже бывает, что человек, он ищет что-то такое особенное, да, на самом деле все вот здесь, вот прям на блюдечке с голубой каемочкой. И аллерголог в этом поможет ему разобраться. Потому что, если честно, ко мне ни разу не обращались пациенты, у которых вот были бы такие симптомы, именно которые описывали бы при контакте с самим растением, вот с томатами, например, теми же самыми. Перекрестные реакции, когда пациент говорит, я поел томата, и у меня сильно запершило в горле, язык зачесался, я нестерпимо, да, такое бывает. И при этом мы тогда пациентам советуем томаты убрать, пить антигистаминные при этих симптомах, и можно пробовать в термически обработанном виде, но если уже и в термически обработанном виде симптомы тоже возникают, то тогда приходится вообще из рациона томаты убирать. Аллергология – специальность непростая, поэтому невозможно, знаете, взять, там, сдать анализы на 300 аллергенов и вот по этому списку понять, например, на что у тебя аллергия есть, на что нет. Это только совокупность симптомов, времени возникновения именно
каких симптомов, да, все вот это, оно выстраивается в такую башенку, и потом аллерголог вам может дать заключение там. А у вас вообще-то не истинная пищевая аллергия, а перекрестная аллергия, например, на пыльцу, да, потому что, смотрите, вы мне рассказали, что вы раньше ели томаты, потом у вас началась аллергия, там, не знаю, на полынь или там, на луговые травы. После этого через год-другой вы начали реагировать на томат. Так вот бывает, и чаще это для перекрестной аллергии характерно. Истинная аллергия на томаты, вот как на первично, да, это вообще редкая очень история. В практике у меня такого ни разу не встречалось. Почему, кстати говоря, еще некоторые продукты у нас считаются аллергенами? Клубника аллерген, томаты многие считают аллергеном. Что у нас? Яркие вообще, в принципе, овощи и фрукты, цитрусовые считают аллергенами. Хотя на самом деле аллергия истинная на эти продукты случается крайне редко. Практически не случается. Потому что эти продукты являются гистаминолибераторами. Это продукты, которые вызывают всплеск гистамина, выброс этого гистамина тучными клетками нашей кожи и провоцируют такие псевдоаллергические реакции. Кожные высыпания, крапивница может спровоцироваться. Но обычно эти реакции зависят от количества съеденного продукта. Килограмм помидоров съешьте, вы зачешетесь. Килограмм клубники съешьте, скорее всего, зачешетесь. То же самое с цитрусами. А вот если парочку штук, то все будет в порядке. Ну, кто-то и килограмм перенесет нормально. Все очень индивидуально. Но это не симптом истинной пищевой аллергии. Оказывается, мы много чего не знаем про аллергии. Ксения, вы говорили еще в начале выпуска про детей, что чаще всего вот при введении прикорма начинают проявляться первые признаки аллергии. А если мы все-таки говорим про растения, вот какие безопасны растения выращивать в квартире и на даче, где есть маленькие дети? А какие лучше не заводить? Я себе даже список выписала. Опасные растения, которые держать подальше. Это не в плане аллергии, а именно в плане токсичности. Сциндапсус, филодендрон, диффенбахия, замиокулькас, сансевьерия и калла. На открытом воздухе олеандр, наперстянка, рододендрон, азалия, клещевина, болиголов, английский плющ. Есть еще луковицы токсичные: нарцисс, гиацинт, тюльпан, ландыш. И особая опасность — саговая пальма, труба ангела. Ну, насколько я понимаю, эти растения, они не сами по себе вызывают какие-то аллергические реакции, а именно имеют ядовитые соединения в соке, в луковицах содержат какие-то токсины, и если их там употреблять в пищу или надрезать, оборвать листочек, будет выделяться млечный сок, вот он является ядовитым. Совершенно верно, да. То есть вот это, то есть ребенок может взять просто и наесться этих листьев, да, или цветы сорвать, пожевать. То же самое и животные. Если мы говорим про боязнь аллергии, есть у нас гигиеническая теория. Почему вообще началась повально у людей аллергия? Да? Казалось, с каждым годом кажется, что количество людей с аллергией все больше и больше. Основная теория – это гигиеническая. Мы перестали контактировать с природой, мы перестали контактировать с почвой, мы начали очень активно убираться, мы начали пользоваться мылом на ежедневной основе, мы трем свою кожу и повреждаем ее барьер, мы пользуемся мочалками. Да? Это все приводит к тому, что наш иммунитет начинает работать не так, как его придумала природа. И нам с рождения, детям, хочется сделать стерильные условия, чтобы, не дай бог, ничего не было. Я, наоборот, читала, что лучше развиваются дети, где есть и домашние животные, они с рождения с ними контактируют, и где есть контакт с землей, с растениями, потому что это все с малых лет как раз-таки вырабатывает устойчивый иммунитет. Совершенно верно. Иммунитету нужно работать. И поэтому дети, которые растут в деревнях, они с точки зрения иммунитета здоровее. Но были еще исследования, которые показывали, что дети, которые росли в деревне, потом переехали в город, им становилось хуже. И наоборот, дети, которые росли в городе и переехали в деревню, им становилось еще хуже. То есть вот
Идеально это просто баланс поддержания именно контакта с природой, с растениями, с почвой, то есть не бояться детей летом там, на траву пускать, да, и где-то потоптаться ножками и так далее. Ну, главное, чтобы он был там, привит от клещевого энцефалита, если вы в регионе эндемичном живете и так далее. То есть базовая безопасность плюс какая-то свобода все-таки, а не стерильность. Ну, что вы посоветуете в качестве профилактики? Я думаю, вы как-то уже озвучили вот сейчас хорошо тогда. Профилактика аллергии, не бояться аллергии. Да, во-первых, не бояться аллергии. Она начинается с самого раннего возраста. Да? Это контакт активный и с животными, и с растениями, и с природой, и с почвой, и с грядками. Это все профилактирует возникновение аллергии. А ограничения пищевые, да, то, что родители боятся, вот у ребенка начался период введения прикорма, они боятся ему дать там и цитрусовую, и клубнику боятся. Дети потом это не едят, потому что родители им этого не давали из-за возникновения аллергии. Это все приводит, наоборот, к тому, что иммунитет потом начинает бушевать. Он такой, в смысле? Ты мне 3 года орехи не давал, а тут в 3 года решил дать. Я вообще знать не знаю, что это такое, во-первых. А во-вторых, иммунитет за это время уже успевает другими путями с этими аллергенами пищевыми поконтактировать. Например, через кожу. И уже вот такой контакт, а не естественный через рот, приводит к возникновению пищевой аллергии, действительно. Или не дают там чечевицу, горох, фасоль не дают. Тоже, опять-таки, до 3-5 лет. И потом такие, у нас аллергия на горох возникла. Все надо вводить именно до года, очень важно. И морепродукты, и креветки, и гребешки, да, все до года. А вот как быть еще с животными, если возникает аллергия? Что, животное отдать кому-то нужно? Или все-таки можно этот момент как-то урегулировать в семье, чтобы не расставаться с любимцами? Когда уже у человека возникла респираторная аллергия на животное, тут, конечно, мы говорим о том, что если вы продолжаете контакт с животным, то риски ухудшения течения вашего заболевания есть. И дальше уже человек сам выбирает, что он будет с этим делать. Расставаться с животным или продолжать с ним контактировать и как-то жить. Потому что есть пациенты, которые реагируют только, там, например, на чужих животных, на своего кота не реагируют. Но это все равно как бы повышение риска развития дальше атопического марша. Например, у человека только аллергический ринит, а через несколько лет начнется еще астма. Об этом надо пациенту предупредить. А также аллерген-специфическая иммунотерапия поможет пациенту привыкнуть к аллергену животного. Но в России эти препараты на данный момент недоступны. Ксения, у меня еще вот такой вопрос. Может быть, я заблуждаюсь, но, на мой взгляд, дети чаще страдают от аллергии, чем взрослые. Можно ли перерасти аллергию? Или все-таки нам просто вот кажется, что на самом деле они чаще болеют? Я бы сказала так, детям чаще ставят аллергию на что-то, а на самом деле аллергии у них нет. И чаще это в основном из-за проявлений кожных. То есть у ребенка до 3 лет кожный барьер не такой совершенный, как у взрослого человека. И у него часто возникают контактные раздражительные дерматиты, сиборейный детский дерматит. Это различного характера высыпания на коже. И у нас почему-то так принято, что любая сыпь на коже – это сразу аллергия. А на самом деле кожа – это отдельный орган, который тоже может страдать, тоже может болеть, и его тоже надо просто полечить. И поэтому и получается, что в общей массе как будто бы у детей чаще аллергия, нежели чем у взрослых. Но это не так. Да, некоторые виды аллергии более характерны для детей, как я уже сказала, что, например, пищевая аллергия истинная, это больше прерогатива детская. У взрослых тоже есть, но реже. Взрослые чаще уже обращаются с респираторной аллергией, именно со стороны дыхательной системы. Ну и дети тоже обращаются с респираторной аллергией. То есть не могу сказать, что конкретно она делится на аллергию взрослых и детей. А можно ли полностью вылечить аллергию или вот только бороться симптоматически и проходить какую-то терапию? Полностью аллергию вылечить невозможно. Это хроническое заболевание. Но тут тоже, опять-таки, зависит, какая аллергия. Например, пищевая аллергия у детей чаще всего, вот это вот как раз-таки мы называем, перерастается. Да, например, у ребенка аллергия на белок коровьего молока. И чаще всего к школьному возрасту он ее перерастает, и она у него больше никогда в жизни не возникает. Или аллергия на яйцо. А с чем это связано, что он ее перерастает? С тем, что иммунитет вырабатывает толерантность к этому белку.
по какой-то причине он в конце концов привыкает и перестает реагировать на этот белок пищевой. А вот что касается респираторной аллергии, то тут сложнее. Если уж она дебютировала, то она уже с человеком на всю жизнь, но на определенные периоды она может затихать. То есть вообще как будто бы проходить и исчезать, а потом снова возникать. Такое бывает. Ксения, а есть ли растения, которые помогают справиться с аллергией? Нет, к сожалению, таких растений нет. То есть, опять-таки, все, что мы читаем в интернете, все, что видим в рекомендациях от блогеров, посадите там какую-нибудь перечную мяту, и она вам очистит воздух от всех аллергенов, или хлорофитум какой-нибудь. То есть это все мифы. Это миф, да. Есть растения, на листьях которых может более активно оседать пыль и пыльца, но они не будут работать в качестве, знаете, очистителя воздуха. И если у вас есть аллергия на клещей домашней пыли, навряд ли вас это растение спасет от этой аллергии. Тут, кстати, наоборот, надо как бы его просто не забывать протирать, да, чтобы не скапливалось на нем ничего. А так, то, что рассказывают, да, что вот почистит, это растение почистит печень, это растение выведет токсины. Шлаки из организма. Да, шлаки из организма. Это на самом деле все, ну так скажем, от лукавого. То есть растения для чего нам нужны на самом деле? Если мы говорим про те, которые мы употребляем в пищу, для того, чтобы мы получали из них полезные вещества, микроэлементы, клетчатку, для того, чтобы они питали нашу микробиоту. Ну и в теории, да, мы можем сказать, что эти растения помогают нашему организму, потому что, подпитывая наш микробиом в кишечнике, они делают нас здоровее. Но это не говорит о том, что вы, если, там, не знаю, алкогольные напитки употребляете стабильно раз в день, и там поедите какого-нибудь желчегонного растения, или якобы, которое вызывает очищение печени, то у вас все пройдет. Ну и действительно, некоторые растения обладают лечебными свойствами, да, или наоборот токсическими свойствами и на нашу сердечную деятельность, и на рецепторы могут воздействовать. Все-таки раньше там не зря, да, большинство лекарственных средств начали получать из растений. Но фарминдустрия, она совершенствуется, и, конечно, сейчас на первый план больше выходят химические препараты, которые более безопасны, нежели чем растительные. Ксения, я все-таки хочу резюмировать наш разговор и для наших слушателей сделать такой вот небольшой вывод о том, что не стоит бояться, наверное, растений никаких ни в саду, ни дома, выращивать все, что вам хочется, все, что вам нравится. И если у вас возникают какие-то местные реакции при контакте с этими растениями на пыльцу от этих растений, то лечить уже все это симптоматически и наперед не бояться, что у вас на какое-то растение может возникнуть аллергия, потому что в первую очередь растения созданы, чтобы нас радовать в саду и дома. Ну и что нет таких растений, которые 100% вызовут у вас аллергию или 100% ее не вызовут. Совершенно верно. И я бы еще добавила, что если вас все-таки симптомы какие-то беспокоят, то обратитесь к аллергологу, чтобы он вас опросил, составил вот этот вот картину анамнез ваших симптомов, аллергический. да, собрал этот анамнез и сделал уже выводы, исходя из того, что вас беспокоит. Ксения, спасибо вам огромное, что пришли. Ссылки на соцсети мы обязательно оставим в описании выпуска. Друзья, спасибо, что слушали нас. Это был 4-й выпуск 3-го сезона подкаста для растениеводов «Еще зеленый». В следующий раз мы услышимся в мае. Подписывайтесь на нас на удобных вам площадках, чтобы не пропустить выпуск. И нам будет очень приятно, если вы к нам присоединитесь в Телеграм-канале и ВК-сообществе, потому что там мы более полно обсуждаем тему месяца, отвечаем на ваши вопросы, делимся эксклюзивными материалами и личными советами от меня и специалистов Сингенты. И помните, что мы растем на почве любви.